Добрый день, Виктор. Здравствуйте. Поздравляю вас с титулом лучшего игрока, прошедшего тура Спасибо. Прокомментируйте, пожалуйста, свой последний матч. Как ну, игра была напряженной. Эпицент... Ну, нам нельзя было терять очки. Эпицентра было достаточно ничьи для выхода в финал. Ну, игра была до последней секунды. Забили на последней секунде гол, выиграли. Но ну, продолжаем борьбу за финал. Есть еще шанс. Расскажите, как удалось вырваться из-под опеки, когда вы забивали решающий гол. Ну, скорее всего, команда просто потеряла концентрацию после своего забитого. Команда соперников. Эпицентр. Мы вышли в пятером, и там особо такой опеки, как такого, не было. Просто они проспали момент. Я в последний момент выбежал. Мне дали в ногу, забил. Как да, часто приходится забивать такие мечи? вообще редко забиваю. На ХМТТС всего два месяца. Расскажите, как пришли в команду, и где играли. В этом? Я, я полгода где-то не играл, нигде тренировался с Локомотивом. В команду пришел я в том сезоне еще играл за ХМТТС. Вот, а потом, когда с Локомотива ушел, позвонили, предложили усилить ХМТТС. Ну, я с удовольствием. Ребята знакомые, всех знаю. Да, все хорошо, все знакомые. Там, с моей команды бывшие игроки. А, расскажите о том, как налажена работа с тренером, на что делается в пору, подготовки, э, как мотивируется на ватной да, Просто уходим, и играем. Не хочется проигрывать. Я в этой команде еще не проиграл ни одной игры. Ну, тренер настраивает только себе на победу. Выходим, берем свои очки, боремся за самые высокие места. Команда ТТС выиграла а у всех команд первой пятерки. Какое настроение? Настроение хорошее. Даже, я думаю, независимо от результата матча застроит эпицентр. Мы все равно будем играть на победу. Но опять же, повторюсь, что не хочется проигрывать. И хотелось бы доиграть сезон только с победами. Никому не уступать.